В горле часто мокрота. Запомните, 2 стакана воды от простуды и жара поможет. Если вы постоянно кашляете и в горле есть мокрота, никак не прекращается кашель, не спешите покупать лекарства. Эти 2 стакана с кухни могут вам очень помочь. Во-первых, если мокрота прозрачная, белая, как яичный белок, это все от простуды. Холод вызвал воспаление легких. Пейте отвар имбиря с цедрой. Он растворяет мокроту и согревает от холода. Если мокрота желтая, липкое, горло сухое, першит. Чувствуете жар, жжение. Это из-за огня в легких жар скопился в легких. Пейте отвар груши и чуаньбэя. Они облегчат кашель, остановят кашель. Вы все запомнили?